открыли памятник Сергею Довлатову на Рубинштейна. У дома, где он жил. Вы знаете, шикарный памятник. Я там живу рядом. Я всегда прохожу. У меня так аж дрожат руки. Ну так здорово. Он вообще, он был, Сергей же был огромного роста. Огромный и такой хороший, такой шестидесятник, настоящий, стоит там запечатлён. И мы артисты. Мы артисты, мы очень серьезно подошли тогда к открытию этого памятника. Тогда бросили клич по России, и все, кто хотел приехать и почитать Довлатова, тут были и Москва приезжала, и мы, и питерские, ну, очень много было, я не буду всех называть. Я что-то пошел копаться в библиотеку, и я нашел, открытие сделал. Довлатов Сергей не только писал прозу, но еще и стихи. Кто-то об этом знает? Знаете? А я не знал. Я, у меня такие стихи шикарные. Другое дело, это стихи ранние, раннего Довлатова, но они очень классные. Они классные, там очень много юмора. Вот я вам сейчас одно из них прочитаю. Вот памяти Сергея Довлатова, нашего земляка. Называется «Сказка про слона». Есть свои привычки даже у лисички. В рыжей теплой шубе круглый год она. И зимой, и летом ходит слон раздетый. Даже без рукавки нету у слона. Раз такое дело, поступаем смело, и костюм решила сшить ему сама. Даром потерял много материала, но его хватило лишь на рукава. Я считаю лично, это неприлично, голым некрасиво появляться в свет. Только лишь невежды ходят без одежды. То козел рогатый подает совет. Говорят коняне, коня работяги, уходи отсюда, ты козел не прав, не в нарядах дело, было б сильным дело, было б чистым сердце и веселым нрав.